Подача воздуха осуществляется снаружи. Имеется вот такой отвод, куда устанавливается непосредственно воздуховод. В чем преимущество данной топки, данного производителя? В том, что здесь существует два контура, так называемых. Открытый контур, то есть тело топки само работает без давления, что очень важно при аварийных ситуациях. И внутри проходит змеевик, мощный, 12 киловатт мощностью отбора, который подсоединяется уже непосредственно к системе отопления под давлением. Мы видим, что эта топка уже частично подготовлена к монтажу. Значит, она будет устанавливаться вот в это непосредственно место. Здесь уже проведены магистрали из нержавеющей гофры, а также воздуховод сделан. На данном объекте дымоход из кирпича, гильзованный нержавеющей сталью. Диаметр дымохода 180 сантиметров у этой топки, то есть 180 миллиметров, прошу прощения. В дальнейшем мы будем ее утеплять, корпус, для того, чтобы уменьшить отдачу тепла на комнату, а больше сосредоточиться именно на передаче тепла на теплообменник, на систему отопления.